Люда, доброго ранку. Доброго ранку. За ранку Задоволення. Ви з порожніми руками. Це мільйон. З, з вашого дозволу. Дівчата, а ну-ка, давайте, ну давайте подивимося, що ви тут нам принесли. Книжки нам принесли. О, Ліна! Баблики! Зарплата! Дають нарешті, бухгалтерія Зарплата. Люда, ну вам на всяк випадок, я знаю, що ви не дешеве номерок. Потримайте потім віддати. Это okay. вы заплатили за эфир программы. Добре, Людмила, Чи кожна людина має шанс стати богатым. выходящий из дати свого народження? Однозначно нет. Не кожна? Нет. Дело в том, что некоторые пришли для того, чтобы что-то отработать, и им не совсем удастся получить в общем, то, что они как бы хотят. Дата рождения, она показывает, что есть вопросы, которые некоторым людям вообще запрещено иметь большие суммы. Mm -hmm. То есть прямо в карте Не только дата рождения играет роль Но и фамилия, имя, отчество Говорит о том, что человек просто не может получать Большие деньги mm -hmm. и, э, mm -hmm. да, и в этой ситуации Есть разные подходы Некоторые поступают более разумно И э, вступают там, в брак ну, С людьми, которые могут это Обеспечить а Другие по разным причинам получают наследство И поверьте, эти деньги все равно у них mm -hmm. уходят mm -hmm. а, Третьи э, решают Что это не может быть и начинают активно Ну, діляти, і есно виходить э, так, що вони отримують, але їм доводиться це потім віддати, тому що в карті заложено так, якби как бы, э, тобі дають возможность, але якщо ти не выполняешь условия карти, то ти це потеряєш. Ага. Ви, ви вибачте, я вас переб'ю. От дивіться, ви зараз кажете сенсаційну новину. Люди пашуть, як воли, да? не знають, чому в них виходить, не виходить. От зараз вони складуть ручки і не будуть нічого робити, Нет. щоб стати багатшим. А... Так нельзя. Дело в том, что есть есть такая интересная вещь, как так называемая формула десятидневных циклов. Я объясню, что это такое. Еще в 1937 году была написана книга, она называется «Пора рождения», и это было написано на основе исследований. Исследований 20-летних, которые проводились автоматически с точки зрения и биологического, и то, что касается даты рождения. И пришли к таким сенсациям, ну, э, сенсация тогда это ага. была, что люди, которые родились наиболее успешные, неважно, успех не только это богатство, но это люди, которые родились январь, февраль и и э, что такое 10-дневки? Это э, разбито на 10, то есть есть 10 цифр от 1 до 10. И вот считается, что наиболее успешные, но ну, те, кто имеет этот шанс, и они должны себя использовать, это люди, которые родились с 30 января до 8 февраля включительно. Uh -huh. Это называется шестерка водолея. А шестерка говорит uh -huh. о том, что потенциал этих людей ⁇ это амбиции, uh -huh. это авторитет. И э, я должна сказать, что не все люди, которые попадают ну, в эту группу, они получат это. Потому что, э, как говорят, карта дает, а то, что вы ну, используете, да или нет, это уже то, что... мы можем, а У нас за не много времени, Давайте на прикладах порахуем. Как прохуваты на ивдалище дни руку? С финансовой точки зрения. А, это э, ну, для каждого. Есть такое понятие, как лунный календарь. И дни, которые мы называем темными по луне, так. они в большинстве случаев неудачны для всех. Это девятый. И, финансовому... и финансовом плане тоже. Сегодня, кстати, полнолуние, 15-й лунный uh -huh. день. И должна сказать, что сейчас действуют два фактора: ретроградный Меркурий и ретроградный Юпитер, которые все то, что мы подписываем, ну, любые доклады, ну, любые договора, они будут успешны только для тех, у кого ретроградный Меркурий в карте. Mm -hmm. То есть эти люди да, а другие наоборот получат фиаско. Нельзя устраиваться на новую работу, нельзя mm -hmm. делать целый, ну, целый ряд э, вещей, но 15-й лунный день вообще не предназначен для каких-то. Ну, а вот мы сейчас по дате, например, от народжения можем разъяснить, в какой карте вот мы заранее находимся? Чем я стать миллионером в У вас есть моя дата народжения, да? 22-го... 07-го, 07-го, аж выдань Да, дело в том, что у вас, да, заложено, потому что есть такой потенциал, как 22. <свистит> люди, которые родились, и есть люди денег. Это люди, которые родились 4 запоминайте, 4 13-го, 22-го, 31-го, любого месяца, 8-го, 17-го, 26-го... Любого месяца, Моя 2, 11, 2, 20, 20 и 29. Это так называемые люди денег, которые мыслят категориями денег. Вот еще вы не а, 23, платит, а дв... дело нет. в том, что те, кто родился, давайте тогда всех озвучим. <laughs> Давай, 1 10 19 28 Это люди интеллект. Ну, те, кто как бы зарабатывает умом. Там не да. будет. А, будет, но только оно не будет. Они не мыслят, но. Ну, как те, кто Кати... категории uh -huh. день, день, денег. Это немножко разные подходы в, в карте человека. К ним относятся тот, кто родился 5, 14 и 23. Кстати, сегодня 14 число, тех, кто родился 14 числа, тоже относятся к этой категории. Uh -huh. Кроме того, люди 7, 16 и 25. Uh -huh. Это все интеллект. И творчество ⁇ это люди, которые родились 3.

18 и 27 числа. Это люди, которые мыслят категории ну, творчества. Это три э, группы конкордов. И исходя из этого, каждый имеет потенциал реализоваться в той или другой области. Но считается, что если вы хотите добиться результатов, это нашим уважаемым тем, кто хочет стать успешным. То когда вы проводите мозговой штурм, то mm -hmm. должны присутствовать все представители всех трех Конкорда. Творчество, интеллекта и денег. Каждое имя мает цифру, так? Каждое имя. Мало того, имя... Можно может... Да, успешность. можно и вычислить. Мало то, имя может заблокировать человека. То есть у каждого человека есть так называемая проблема. Если это... есть такая проблема, как 8. И вот эта проблема, она максимально убирает у человека а, а этот потенциал успеха. Цифра 8 в имени... в имени, если она присутствует у него в проблеме, то она будет ухудшать его. Так что, потребно а изменила это имя? Имя. Вот у меня был случай. Пришла ко мне будущая певица. И она попросила ей посчитать имя. Mm -hmm. А она сказала, что у нее вот такое имя, ей нравится. Когда я посчитала, оно было 8. И у нее в данный момент работала проблема 8. Mm -hmm. Я сказала, что если вы будете так себя позиционировать, то вы потеряете все. И диск, который вы записали, будет неуспешным и тому подобное. И это так и получилось. Потому что вы не можете изменить вибрацию. Ну, вибрация числа будет работать так, как она работает. But она изменила свое имя? Она изменила, да. И не то, Ім'я можна міняти, можна міняти фамілію. Тобто це що... дало їй щось. Так. А ви знаєте, по-моєму, вона так і не становилася, вона тоді не прислушалась. Mm. Дело в тому, що многі автоматично успішно. У нас вже просто 300 чоловік так. стоїть наших колег, буде сьогодні в черзі стояти. Дуже було звісно. Я зрозуміла по собі, що в принципі в мене якби саме інтелект. То я не зроблю мільйон, але у нас попереду ще Лія Сін, це дизайнер, яка. дізнаємось ми, власне, в неї, як можна пов'язати стиль і э, успіх. Друзі, побачимо.